you Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю із наближенням дня виборів пристрасті усе більш розпалюються, викликаючи обурення багатьох кременчужан. Використанням деякими кандидатами у народні депутати брудних політтехнологій обурений і міський голова Кременчука Олег Бабаєв. Очільник міста чітко висловив свою тверду позицію щодо нахабних піар-акцій, проведених у місті. Сьогодні у випуску звернення міського голови до Кременчужан. Використання брудних технологій у передвиборчій боротьбі за мандат народного депутата України у Кременчуці зайшло за рамки дозволеного. Містом розповсюджуються листи, начебто від імені міського голови, навіть за його підписом із закликом прийти на вибори та підтримати одного з кандидатів. Ніяких листів кременчужанам міський голова не надсилав. Про це на прес-конференції у понеділок заявив перший заступник міського голови Андрій Погрібний після того, як до виконавчого комітету почали Надходити скарги від обурених мешканців у вівторок. Сам Олег Бабаєв заявив журналістам про те, що він обурений такою зухвалою піар-акцією, де не просто використане його ім'я та особистий підпис, а ще й використані персональні дані громадян міста. Крім того, людей нахабно обдурюють, обіцяючи після виборів розіграш якихось призів. Міський голова звернувся до Кременчужан через місцеві засоби масової інформації з проханням не піддаватися подібним провокаціям. Подходять кансу придвину. кампания к сожалению и наш город не обошли грязные технологии и наверное не сдают и сдают выбор и сдают нервы извините у кого-то из кандидатов в депутаты вот поэтому я обращаюсь сегодня к рывенчужанам ко всем нашим избирателям 28 числа вам нужно сделать выбор выбор касающийся того или иного народного депутата, кому отдадите свои голоса, той или иной политической партии, политической силе, которая будет представлена, представлена потом в Верховной Раде Украины. И все-таки, конечно же, нам удалось в городе сохранять спокойствие, удалось в городе все, весь этот период, будем говорить такой, на позиции сдерживания, все-таки делать так, чтобы все претенденты, которые сегодня хотят стать депутатами Верховной Рады, вели себя толерантно. Но, к сожалению, наш город все-таки не явился исключением в этом плане, потому что сегодня, смотря по другим округам Украины, видя, что, к сожалению, люди для достижения своих целей пытаются использовать разные, самые грязные методы. Что касается нашего города, я вчера уже говорил об этом, сегодня имею и хочу опять донести до всех что у нас тоже случилось безобразие. Ну, к примеру, сегодня вот э, со вчерашнего дня, точнее, я обращаю внимание всех крымчужан, что в ваших почтовых ящиках, в ваших домах появятся такие приглашения, якобы с моей подписью, с текстом, э, адресно обращаясь к члену семьи, к одному или к двоим, Примерно с таким текстом, что я приглашаю 28 октября принять, уча принять участие в выборах народных депутатов Украины и своим голосом поддержать спильный проект Разбуду места Кременчук. Здесь стоит моя подпись, в факсимеле моей подписи, плохо подделанной, кстати. Вот. Ну, естественно, написана моя фамилия. На другой стороне этого приглашения моя фотография с одним из кандидатов в депутаты Верховной Рады, на что я не давал согласия, поэтому хочу довести до всех кременчужан, что это типичная фикция. Это использование грязной технологии. Я, конечно же, приглашаю всех кременчужан на выборы. Но отсылать вот такие приглашения я не уполномочивал никого из кандидатов в народные депутаты. Тем более фотографироваться с собой и рассылать эти приглашения, показывая, что у нас один кандидат народные депутаты. Вверху здесь вообще беспрецедентный случай. Думаю, что меня поймут сегодня наши избиратели. Написан штрих-код. И здесь написано, что будет ласка сбережить все запрошения до 31 жовтня 2012 года. У меня большие сомнения по поводу того, для чего используется это приглашение. Или это подкуп избирателей, где стоит штрих-код. И, наверное, людям будут обещать какие-то подарки, о которых я абсолютно не знаю. Или это фальсификация выборов, что один из кандидатов в депутаты захочет фальсифицировать выборы, показывая, допустим, что есть приглашение с его изображением. Мне сложно прокомментировать эту ситуацию, я не могу сказать, кто это сделал. Возможно, это конкуренты, кандидатов в депутаты. Возможно, кто-то еще это сделал. Но я, прежде всего, не хочу это обсуждать сегодня. Я хочу всех наших избирателей, уважаемых наших кременчужан, предупредить, чтобы они не велись вот на эту дешевую бумажку, якобы с моей подписью, и сделали свой выбор так, как им подсказывает их сердце, подсказывает их душа, подсказывает их разум. И сегодня, пройдя такую тяжелую предвыборную кампанию, разные кандидаты в депутаты ее представляли, эту кампанию представляли, свои программы представляли, свои обещания отдавали. Поэтому выберите достойного. Я буду работать с любым кандидатом, потом народным депутатом Украины, кого вы изберете, кому вы отдадите большинство своих голосов. Уверен, что любой из них будет делать для Кременчуга работу, потому что другого выхода у него просто нет. Но на сегодняшний день я считаю, что это грязная технология, зазывание избирателей на избирательные участки, причем с такой с четкой трактовкой, за кого голосовать. И далее хотел бы вам сказать, что я возмущен тем, что не всегда у нас в нашем городе сложившаяся ситуация может быть передана и донесена до каждого человека. Но вчера собирая пресс-конференцию я возмущен поведением нашего телеканала визит его собственника александра мельника который являясь монополистом в телекоммуникациях нашего города позволяет себе устраивать на телевидении цензуру и говорить о том будет он показывать заявление городского головы или не будет? Мы долго с вами шли к тому пути, что в нашем городе каждый человек может свободно изъявлять свое мнение. И сегодня эта политика, которая проводится и президентом Украины, и Кабинетом Министров, Верховной Радой, она проходит до каждого украинца. Сегодня у нас в Украине нет цензуры, и мы не видим сегодня, чтобы какие-то э, делались инсинуации относительно искажения мнения того или иного человека. Мэр города является высшим должностным лицом города. Мнение мэра города, вы меня избрали большинством голосов, наверное, в какой-то степени является определяющим, тем более, что вы мне доверили право представлять ваши интересы. Плохо я это делаю или хорошо, вы свое мнение мне выскажете, мне мнение каждого чужанина. очень дорого, я работаю с этим мнением, это мнение для меня определяющее в моей работе. Я возмущен сегодня поведением Мельника и его компании. Я возмущен тем, что, имея монопольное право показывать и доходить до каждого телевизионного приемника в вашей квартире, он, к сожалению, фильтрует, что он будет показывать, что не будет показывать. На вчерашней конференции было ясно заявлено о том, что такая бумажка является фикцией. Я хочу задать вопрос господину Мельнику, почему он не показал это? Может быть, он что-то, может быть, он участвует в, этой, в этом мероприятии и не может это показать. Если он участвует, пусть выйдет и красиво скажет, что я, Мельник Александр, участвую в фальсификации выборов в городе Кременчуге. И я пойму, что там сегодня есть такая ситуация, когда нужно будет разбираться с ним правоохранительным органом. Но я не позволю ни в коем случае, никаким Мельникам, никаким визитам проводить и делать в нашем городе цензуру. Я это показываю, я это не показываю. Это времена каменного века. Поэтому я еще раз обращаюсь ко всем каменчужанам. Пожалуйста. Эти выборы скоро закончатся. Наступит 29, 30, 31 октября. И дальше мы будем жить с вами. Главная моя задача – сохранить спокойствие. И сегодня, а на сегодняшний день – сдержать те горячие головы, которые пытаются фальсифицировать выборы. Я предупреждаю всех членов избирательных комиссий, участковых, о том, что если на избирательных участках, а у меня есть большие основания подозревать, это раз уже такие бумажки появляются в городе за моей подписью, об уголовной ответственности за фальсификацию выборов. И все причастные к тому, кто будет задержан, не дай Бог с подделкой бюллетеней, не дай Бог с выдачей бюллетеней, не дай Бог какие-то карусели или какие-то появятся паспорта э, людей которые вдруг там не приходят или по тем или иным причинам отсутствуют на участке, те люди, те члены избирательной комиссии, которые будут в этом задействованы, будут привлечены к уголовной ответственности. Я напоминаю им всем и напоминаю всем горячим головам, проведите выборы согласно закону Украины, достойно толерантно, выдержано, с учетом мнения каждого избирателя. И это станет для нашего города показателем стабильности, показателем развития нашего города, показателем того, что в нашем городе здоровая атмосфера, и в нашем городе мнение каждого жителя учтено. И это мнение жителя каждый знает, это мнение жителя нужно для нашего города. Наостанок Олег Бабаєв нагадав кандидатам і виборцям, що виборами 28 жовтня життя не завершується. У Кременчуці і надалі наводитимуть лад, будуватимуть дороги та прагнутимуть змін на краще. Ми завершаємо вже та сталося німногім більше двох місяців тому, щоб завершити фінансовий год. В цьому году ми достатньо велику роботу провели. по реконструкции нашего жилищно-коммунального хозяйства, нашей бюджетной сферы, сферы в плане медицины и образования, детских садиков, в плане правоустройства наших улиц. Сегодня никакие выборы не могут повлиять на общее состояние дел в городе. Мы радовали наших жителей и хорошим праздником на День города, мы радовали наших жителей новым открывшимся фонтаном, новыми посаженными деревьями и насаждениями. Мы радовали наших жителей еще большим количеством проведенных капитальных ремонтов жилищного фонда. Мы радовали наших жителей тем, что в нашем городе налажена работа по вывозу мусора, по убиранию прилегающих территорий. Конечно же, еще много ошибок есть и много недоработок. И поверьте, что в этом есть и объективные, и субъективные причины но не хочу искать причины где-то на стороне. В любом случае цель нашей команды довести до всех жителей, что самое главное для нас это благосостояние наших крымян-чужан. Самое главное для нас, чтобы встречаясь с вами на улице, проводя с вами э, какие-то встречи или какие-то конференции, просто э, выходные дни проходя мимо, мы могли смело смотреть вам в глаза. И сегодня неся на себе большую ответственность, городская власть, большую ответственность за наших пенсионеров, за наших ветеранов, за наших бюджетников, неся ответственность за жилищный фонд, который есть у нас, если переводить аналогию с того, что вы сегодня приходите в свои дома, мы с вами вместе приходим и должны видеть там порядок и ухоженность территории. Я вам хочу сказать, что и дальше мы будем продолжать эту политику. И дальше будем работать с теми политическими силами, с теми депутатами, которые будут заботиться о нашем городе. А позитивные изменения в городе, вы их сами все видите, мы еще очень много сделаем. К 70-летию освобождения нашего Кременчуга. У нас большие планы на будущее. Я убежден в том, что осенний зимний период нам тоже пойдет на пользу, а весна лето следующего года должны быть ударными в плане наведения порядка, в плане создания новых уже качественно новых условий жизни Кременчужа. Мы будем это делать с большим чувством удовлетворения и с большим чувством ответственности. Останніми днями ми отримуємо вдосталь поживи розумові. Та й час поміркувати ще залишається. Про те, що визначного відбувається у Кременчуці, ми обов'язково інформуватимемо вас у Кременчуцьких новинах. Щастим.